Добрый день, с вами психолог семейного центра Зеленоград Глушич Жанна Алексеевна. И я рада приветствовать вас на очередной рубрике «Минутка релакса». Медитации и визуализации на прощение – это одни из самых мощных практик. Ведь когда мы прощаем человека, то отпускаем его, а когда просим прощения, то освобождаемся сами. Обиды ослабляют нас, унося с собой силы и энергию. Медитация «Костер трансформации» Софии Лозенко поможет освободиться от сковывающего оковами чувства обиды и наполнит силами для прощения и созидания. Итак, устраивайтесь удобнее и посвятите эти несколько минут себе любимым. Закройте глаза, сделайте глубокий вдох и выдох. Ваше дыхание ровное и спокойное. Вдох и выдох. С каждым выдохом по вашему телу текут волны, забирающие с собой напряжение, страхи, стрессы. Вот вы уже чувствуете, как ваши ноги наполняются приятной тяжестью. Расслабление поднимается выше и заполняет собой живот, руки, грудь, шею. Приятное тепло вы уже ощущаете от пальчиков ног до верхушки головы. Ваше тело расслаблено и готово к медитации. Мысленно представьте перед собой костер. Весело потрескивают горящие поленья. От костра исходит приятное тепло. Он согревает вас. Всмотритесь в языки пламени. Они такие разные, не только по форме. Они отличаются и по цвету. В огне смешаны все цвета радуги, от обжигающего красного до ледяного фиолетового. Полюбуйтесь игрой красок. Красный цвет поглощает фиолетовый, фиолетовый вытесняет оранжевый, оранжевый растворяется в синем. Приблизьтесь к огню. Теперь вы видите, он вовсе не страшен. Приятная дрожь расходится по всему телу. Ваша кровь превращается в огненную реку. Вы чувствуете огромный приток энергии. Струи пламени скользят по всему телу, напитывая вас невиданной мощью и силой. и выжигая все ваши болезни,
превращая в пепел обиды на близких людей. Взгляните еще раз на костер. Это и есть костер трансформации. Мысленно попросите прийти к вам человека, с которым вам нужно провести ритуал прощения. Поздоровайтесь с человеком, как делаете это в обычной жизни, даже если этого человека уже нет в живых. Возьмите его или ее за руку и ведите вместе с собой внутрь пылающего костра. Войдите вдвоем в костер. Находясь внутри костра, попросите его или ее высказать вам все претензии, которые он может и хочет предъявить вам. Все обиды, все недосказанности. А сейчас вы выскажете противоположному лицу все, что вам хочется ему сказать. Это то, что вы не можете сказать в жизни, но чем вы недовольны, что вам не нравится или не нравилось когда-либо, что накопилось на сердце в виде бесконечной боли. Не забудьте, что все вышеописанное вы выполняете, стоя в костре, в котором обиды и боль сжигаются и трансформируются в положительную энергию, в любовь, искренность, добро. Ну вот все и высказано. От недоговоренностей нет и следа. Все сказано без остатка. И теперь вы проговариваете: «Я прошу тебя простить мне все обиды и всю боль, которые я нанесла тебе когда-либо и где-либо, вольно или невольно. Я сердечно благодарю тебя за это. Я прощаю тебе все обиды и всю боль, которые ты нанесла мне когда-то и где-то, по желанию или не ведая, что творишь. И я благодарю тебя за науку, за этот жизненный и духовный урок. Также я прощаю себе все обиды и всю боль, которые я нанесла тебе когда-либо и где-либо, вольно или невольно. Я прошу тебя простить себе все обиды и всю боль, которые ты нанесла мне вольно или невольно, когда-то и где-либо.
После этого обнимите друг друга, возьмитесь за руки и выйдите из костра. Если между вами установилось полное прощение, поблагодарите пришедшего к вам и с любовью отпустите его. Если чувствуете, что еще осталось что-то непрощенное, несказанное, как с его, так и с вашей стороны, то вернитесь в костер и пройдите весь путь опять. Если вам психологически, морально или душевно тяжело, можете перенести повторное выполнение ритуала на другой день. Если вам было психологически больно во время выполнения ритуала, значит, вы нашли корень ситуации. И теперь ее осталось раскрутить окончательно для полного разрешения и истинного прощения. Только не пугайтесь своей боли. Дайте себе ее прочувствовать. Многие люди считают, что они не имеют права быть слабыми и испытывать душевный дискомфорт. Помните, боль и слезы очищают душу. И возвращайтесь на следующий день в костер трансформации. Вполне возможно, что после медитации вам захочется прилечь отдохнуть, восстановить во сне свои силы. Это нормально, хорошо, естественно. Поэтому не удивляйтесь этому. Сделайте глубокий вдох и выдох. И потихоньку в своем темпе выходите из медитации. Когда будете готовы, откройте глаза и убедитесь, что находитесь в комнате, ситуации здесь и сейчас.